Я тебя так сильно люблю, как всегда любил сейчас в последнее время, и буду всегда так любить тебя сильно. Ты моя принцесса, ты мое все. Дорогие наши молодожены, от всей души и от всего сердца мы поздравляем вас, потому что сегодня у вас самый торжественный, самый трепетный, самый радостный день в вашей жизни. Я просто люблю тебя, Артем. Я надеюсь, что мы будем с тобой через 10 и через 20 лет вместе и проживем долгую жизнь. А вообще, как сказал один герой из мультфильма, люби меня, корми меня и никогда не бросай. Дорогие дети, поздравляем вас. Пусть будет счастлив ваш брак. Желаем вам, дети, чтобы ваши отношения не знали трещин и разрывов, чтобы ваша семья была крепкой и дружной, чтобы ваше счастье было светлым и вечным. Пусть будут полны ваши сердца любви, пусть будут здоровыми и добрыми наши внуки. Живите в мире и согласии, чтобы ваша любовь становилась годами только сильнее и превратилась из зеленой в бриллиантовую. Я вам желаю, чтобы у вас в семье было всегда взаимопонимание, чтобы вы всегда друг друга поддерживали. Даже если вы ругаетесь, никогда не расходитесь, всегда будьте вместе, понимайте друг друга, любите друг друга. Ну и всего вам самого-самого хорошего. Дорогой братишка, ты сделал важный шаг в своей жизни. Ты стал мужем для своей великолепной и замечательной супруги. Мы вас искренне поздравляем и желаем построить прочную, крепкую семью, наполнить дом уютом и теплом, стать друг друга верной поддержкой и вечной любовью, успешно воплощать совместные мечты и никогда не терять доброй надежды. Ну что ж, дорогие мои, правда, я безумно рад за вас. Я безмерно рад тому, что вы, наконец, решились на это, что вы действительно пройдете этот большой, долгий путь вместе, рука об руку. И главное, помните, что с той же силой, с какой вы любите друг друга сейчас, любили перед этим, вы должны любить друг друга всегда. Вы должны поддерживать всегда. И помнить, что вы друг для друга самое важное, самое ценное. И, конечно, любите, уважайте друг друга. Артём, Юля, вы прекрасная пара. Давно знаю тебя, Сяв. Юлю знаю не так давно. Но вы идеально смотритесь вместе. Это прекрасный день, и вы будете на нем очень долго рады, по крайней мере. И этот день не закончится для вас никогда. Это все на всю вашу жизнь. Плывите всегда в этой лодке и будьте счастливы. Никогда не заканчивайте эту любовь и всегда, чтобы те поцелуи, которые длились сегодня, длились всегда и вечно. Горько!